Там маленькая белочка бегает. В гости пришла. Шла к нам в гости. Мы тоже сидим белочка. Под деревцем. Нам одной на шубку не хватает. Что-то нашла. Грызет. У нее, оказывается, хвост большой. Белочка, что, знаешь, шуба такая классная? Не переводи все на коммерческое русло. Видишь, тут природа бегает. Хвост еще не писал. Хвост какой-то вам, слушай. Павлина. Да. Как будто она им, как этим, перископом, да? Сейчас, на тебя струю пустят, называют. Задницу повернул. Что-то либо прячет, либо находит. Что, Борделов, еще что-то? Куда идешь? Нифига себе, иди сюда. Не пугай, белка. Видишь, белки почти ручные у нас в парке бегают. И люди отдыхают, и белки отдыхают. Ну все. Пока, белочка. Пока-пока.